Хватит храпеть, говорите вы своему близкому человеку или даже слышите в свой адрес. Сеть клиник Мэгги поможет вам справиться с данной проблемой. Храп не только доставляет неудобства окружающим, но при постоянно повторяющемся явлении наносит вред самому храпящему человеку. Из-за него развивается синдром хронической усталости, кислородное голодание, частые головные боли, заболевания сердца и сосудов, нестабильность артериального давления, нарушение эректильной функции у мужчин. Существует множество методов лечения и профилактики храпа. В тяжелых случаях очень важно обратиться к грамотному специалисту. Лор-врачи сети клиник Мэгги найдут причину храпа с помощью слип-эндоскопии, осмотра лор-органов во время медикаментозного сна. И после обнаружения проблемного органа мы предложим вам ряд операций по исправлению данной проблемы, такие как септопластика, пластика мягкого неба, частичное удаление язычной или небных миндалин.